Здравствуйте. Добрый день. Вы к нам обратились повторно спустя 2 года после того, как мы вам назначили новую терапию для лечения храпа, для лечения остановок дыхания во сне. Ольга Петровна, расскажите, пожалуйста, как за эти 2 года изменилась ваша жизнь? Ну, вот, да, 2 года назад я, когда обследовалась у вас, мне поставили диагноз апноэ сна. Предложили мне попользоваться вот таким аппаратом. Конечно, сразу я была в таком шоке, знаете, такая вот маска, как противогаз вроде, да, как. Ну, мне дали на выходные попользоваться, значит, попробовать. Я приехала, даже вот приехала к подруге, сразу расскажу, приехала, легли спать, она никак не переносит храп. Говорит, так, спать будешь в отдельной комнате, потому что, ну, как обычно, смеется. Я говорю, нет, я сегодня буду спать с тобой, ты будешь слушать, потому что мне же надо как-то это. Ну, значит, проэкспериментировать. Одела я аппарат, легла. Во-первых, там сразу, там поток воздуха такой идет, кислорода, это, дышишь, как будто вроде как, знаете, на природе, где-то в горах, такой этот поток воздуха. И, значит, я легла, значит, мы легли спать, и в 5 часов утра просыпаюсь, она лежит, я говорю, что, храплю? Она говорит, нет. Вообще, говорит, тишина, только журчание какой-то, вот такой перелив, ну, там, потому что вода, и вот я не знаю, как он работает, конечно, да, но вот это вот дыхание, говорит, прям такое, это совсем, говорит, не храпело. Ну, ладно, я снимаю 5 часов, я снимаю маску, спим дальше. 8 часов открываю глаза, говорю, ну что, ты уже не спишь? Она говорит, с 5 часов, как сняла ты аппарат, так я больше не сплю. Вот. Ну, я, значит, все-таки решилась, купила его, нисколько не жалею об этом, потому что до этого у меня были приступы, знаете, я постоянно не высыпалась. Я постоянно хотела спать, и у меня работа как бы очень отдаленная, я езжу почти час до работы за рулем, и были моменты, я засыпала прям за рулем, прям вздрагивала от того, что я уже постоянного недосыпа этого. Теперь я сплю прекрасно. Я если где-то теперь еду и без него сплю, я уже все, домой, мне надо своего товарища одевать. Виктор, насколько он мешает вашей обычной жизни? Совершенно не мешает. Единственное неудобство, что габаритный, что вот, ну, возить если с собой. А дома он прекрасно, он у меня стоит возле кровати на тумбочке. Вода вот это, ну, меняешь каждый день, и прекрасно. Виктор, а насколько сложно им пользоваться? Может быть, здесь какая-то сложная техника использования аппарата, которая недоступна простому человеку? Совершенно никакой. Вы можете показать нам вот элементарные какие-то вещи, связанные с использованием аппарата? Вот до щелчка он надевается, он фиксируется, он у меня зафиксирован, я его больше даже не убираю, он у меня мои размеры. Вот, одела, я ложусь, мне совершенно не мешает уже теперь, как раньше я думала, господи, как же нам спать. Я ложусь, сплю, я даже поворачиваюсь и на бок, и на любой бок, и на спине. Прекрасно. Включается он где-то одна кнопка или несколько каких-то действий нужно? Вообще не надо никаких кнопок, он у меня включен в сеть всегда. И вот я воткнула эту. Это не могу ваш. Вот он поток воздуха. А когда одеваешь его, даже не чувствуешь, просто ты дышишь свежим воздухом очень прям. Ольга Петровна, спасибо, что поделились с нами своим опытом использования СИПАП-терапии. Очень важно, что эта терапия безопасна, хорошо вами переносится, и она достаточно хорошо эффективна. Я очень довольна.